Я же говорил вам исчезнуть. А сейчас я сделаю шашлык из чудовищ. Прощай, царство несправедливости! Нет! Монстры Марини, дай сюда! Тебе не больно? Нет, все хорошо. Спасибо, ребята. Джульетта? Папай, Я их первый увидел. Награда моя. Вы внушаете людям страх и отвращение, потому что вы чудовища. Стойте! Они не чудовища! А, да? А кто же они? Я скажу, кто они. Это Лука и Альберто. И еще они победители!